Витамин F, который борется с секущимися кончиками и восстанавливает э, твои волосы изнутри. Также для меня была новостью узнать, что эта серия обогащена самыми важными жирными кислотами. Омега-3 и омега-6. Вот это, э, с этой серией ты просто сможешь быть, э, воспользоваться салонным уходом, не выходя из дома. определенные продукты, вы прическу можете сделать такую, как вы захотите, она может держаться целый день. Сейчас я тебе расскажу, что вам для этого надо. Ну, первое. Перед укладкой волос нужно использовать обязательно термозащиту. Для этого мы воспользуемся линейкой продуктов компании Reflame, это экспресс -тайм. И первый продукт, который мы используем, это несмываемый спрей. Зачем он нужен? Он не пересушивает волос То есть это обязательно. вообще не липнет, не виден на волосах. А самое главное, что прическа выглядит естественно. Ну вот, прическа наша готова. Спасибо, Алина. Я обязательно воспользуюсь своими фишками и секретиками. Ну и пора раскрыть тебе еще один такой секрет. Безупречный макияж для женщин – это один из важных этапов. Преображаясь изнутри, ты меняешь себя, ты чувствуешь себя великолепно. Ты согласна со мной? Ира, сто процентов согласна. И самое главное, что мужчины смотрят первым делом на макияж. И первый продукт, который нам будет необходим для того, чтобы знать фишечки макияжа, мы воспользуемся тушью серии The One. Это тушь необычная щеточка, которая прокрашивает, подкручивает и делает изумительный изгибы, абсолютно каждой рейсмички. Благодаря использованию этой туши ваш взгляд будет открытый и выразительный. И, кстати, я, 70% в этом каталоге надо воспользоваться 100%. Спасибо, Алина. Я обязательно себе закажу в косметичку такую тушь. А я бы хотела тебе предложить воспользоваться стойкий карандаш подводка для глаз с мягким фетровым аппликатором. Он придаст твоим глазам четкий ровный и выразительный контур. Очень mm. сильный пигмент и стойкая формула на самом деле. Ты можешь покрасить межресничное пространство, либо сделать себе стрелку. И тем самым ты свои ресницы сделаешь более густыми. И снова, и снова сможешь повторять мужчин. Mm -hmm. Mm -hmm. Спасибо за свои И самое главное еще. Я а ты что стойкая матовая помада – это вообще сейчас самый актуальный тренд. Я бы хотела тебе именно ее предложить. Почему? Потому что это универсальная помада. Она может совмещаться с абсолютно любым макияжем и гардеробом. А еще самое классное – это то, что эта помада очень практична. Она не требует обновления после каждого перекуса или глотка воды и совершенно не растекается. На сегодняшний день женщины с такими помадами считаются самыми элегантными. Поэтому эта помада ⁇ это как раз то, что нам нужно в день влюбленных. И самое главное, цена 73 вида. Такой цены, кроме как боярит. Мет, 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 мет. В этой тональной основе очень комфортная текстура, и твой макияж будет держаться, не растекаться в течение всего дня. Супер, классно. И еще, для того, чтобы макияж был безупречным и эффективным, нужно, конечно же, воспользоваться. А разноцветные шарики позволят тебе сделать именно естественный румянец. Хорошо растушевывается, классно ложатся и даже смягчают черты лица. Арина, я с тобой согласна на все 100%, потому что они мои любимые тоже, на самом деле. И для идеального свидания завершить свой романтический образ тебе помогут четырехцветные тени для глаз Джордани Гол. После того, как ты нанесешь их и как они держатся в течение дня, на самом деле, я думаю, тебе очень понравится. Тени не скатываются. Для чтобы нанести интенсивные смоки, э, можно использовать коричневые матовые оттенки. Но для дневного макияжа мне больше всего нравится оттенок слива. Эта роскошная серия косметики идеально подойдет для романтического свидания. Ир, а как ты думаешь, что делает мужчину в глазах женщины привлекательным? Ну, конечно же, внешность. Ведь мужчина должен быть красив и уверен в себе. Алина, ты уже подобрала подарки своим мужчинам? Да, я смотрела следующий каталог и присмотрелась. Подарок для своих мужчин – это новая серия Nord Unlimited. Это три замечательных продукта, благодаря которым мужчина будет выглядеть всегда молодым, красивым и бодрым. И еще, благодаря тому, что в состав входит будет... готов покорять новые вершины, а также радовать своих любимых. Супер, я обязательно приобрету на подарок. Но я точно знаю, что ни один мужчина, ни современный мужчина не обходится без смартфонов. Я тебе мало того скажу, ни один мужчина еще не обходится, вот как мой брат еще и планшет не будет. А мои мужчины любят брать с собой цифровой фотоаппарат, чтобы запечатлеть самые интересные моменты. Но компания Reflame на самом деле уже решила эту проблему, представив стильный, стильный органайзер для практичного и удобного хранения всех этих проводов, зарядных устройств, наушников. Также его брать с собой в дорогу, так как он компактных размеров. Отличное решение вопроса. Арин, а ты видела новый набор аксессуаров по уходу за ногтями и волосами? Нет, а что же? Это еще один Отличный подарок мужчинам. В него входят 6 практических предметов в стильном чехле, которые помогут нашим мужчинам всегда выглядеть аккуратно и ухоженно. Лаконичный дизайн, самые актуальные предметы делают этот набор поистине мужским. Ведь подарок ⁇ это желание сделать приятно и подарить настроение своему любимому человеку. 16 февраля это удивительный день, когда можно смело узнаваться в любви. Ведь именно в этот день вы можете абсолютно без единого слова признаться в любви своей второй половинки. Для этого достаточно подарить аромат от или от фламазель, которые представлены на странице площадке «На нового каталога. Аромат да, это мужественная может принять чувственность и любовь к жизни. Открывается яркими фруктовыми акцентами и фрукта и лаванда. Аромат для нее – это истинная страсть и чувственная женственность. Открывается лотами спелого сладкого яблока и гибрисуса. Ноты ароматов помужают нас романтический париж, а швейк заставляет влюбляться снова и снова. для своей второй половинки. Мне он очень понравился. Арина, скажу тебе по секрету, чтобы мужчина был твой, тебе нужно мне необходимо воспользоваться ароматами Love Potion и Love Potion Citry. В этих ароматах содержатся ноты пряного имбиря, который пробуждает настоящую страсть, а также шоколад который ассоциируется с источником сладкого соблазна. И чтобы дополнить этот эксклюзивный аромат, необходимо нанести несколько капель этого удивительного парфюма, и ты сможешь перевоплотиться в роковую соблазнительницу. Каждая женщина может почувствовать себя желанной, не, э, неповторимой, ведь женщина — это сказка. сценарий на двоих для домашнего спа. Ну и как ты думаешь, Алина, с помощью каких продуктов? Наверное, да, совершенно правильно. Это э, имбирный скраб для тела и массажное масло. И для начала несколько несложных приготовлений. Вы сможете, э, можете подогреть два полотенца или два халата. За 15-20 минут до начала сеанса наполните э, го горячей водой ванну, чтобы комната наполнилась паром. Для легкого полумрака э, расставьте свечи и приступайте. Примите вместе теплый душ, сделайте деликатный движение всего тела с отвергнутым скрабом. Завернитесь в окрестной полотенце, можете сделать небольшой перерыв, выпить шампанского с фруктами или лучше хорошего зеленого чая. Сделайте другую расслабляющую массаж с помощью массажного масла, можете туда добавить несколько катеров бегамота, Иланхилана или Пачули. Эти эфирные масла действуют как афродизиаки. мягкие пили тело с использованием имперного страха. А затем вымойте друг другу голову. Да-да, не смейтесь. На самом деле это очень чувственная процедура. При этом руководит движения массируя голову под затылком к После перерыва шампанское сделайте себе обхьянку. Это такая китайская процедура с использованием большого количества масла. Вы говорите, масло в микроволновку, и чувственное движение. Посмотрите все в части растено и, и чего вечество Спасибо, Арина, за такой рецепт. Вы можете воспользоваться на самом деле инфульными рецептами, да, и на один день погрузиться в атмосферу релакса по-настоящему. Оправдите свои чувства. И сделайте незабываемый этот день. Мы вам желаем любви к продукту, любви к компании, любви к вашей семье и больших продаж с нашими любимыми каталогами.